В 96 километрах к югу от Томска находится село Побочино. Земли сельского поселения граничат с соседним государством. В начале прошлого столетия здесь была казахская зимовка Тагызбай с 3 колодцами с хорошей питьевой водой. Один из них на улице Южной существует и поныне. Первые посланцы из колонии Побочино, она находилась недалеко от Саратова, приехали в Сибирь на разведку летом 1905 года. Приглянулась им ровная долина с хорошей землей. Так была решена судьба нового поселения, куда весной 1906 года приехало 15 немецких семей, около 100 человек. Они и основали село Побочино. Здесь проживает 1206 человек. 12 июля – любимые в народе Петровки. В этот день, говорили в старину, солнышко играет, и туч на небе нет, хотя еще вчера до полудня дождь моросил. В обед коров пригоняют на дойку и водопой. В деревенском стаде более 200 буренок. В Побочино на подворье, как правило, одну корову не держат. Невыгодно, фураж и сено в зиму дорогие. А вот 6 буренок, как у сестер Богер, это уже хороший доход для семьи из 5 человек. На подворье хозяйничают Наташа и Аня, а за ребятишками и мамой огород и мелкая живность. Аня в 6 лет уже коров доила. А вот первую буренку помнишь, как ее звали? Голубка. Молочка много давала? Ой, этого я не помню. Давно уже было. Ну, а ручки детские-то 6 лет еще. Еще, наверное, трудно было доить. Ну, как училась, основное доила сама, а потом мама додаивала. В ту пору Богеры больше 2-3 коров не держали, а сейчас уже целое семейное стадо. Обеденное парное молоко заготовитель принимает здесь же, на летней дойке. Предприятие переработки рядышком. Это сырье, считает директор завода Виктор Руди, всегда хорошего качества. Из него любую продукцию можно сделать, даже самую капризную. Самое капризное – это у нас моцарелла. Если молоко чуть-чуть не соответствует высшему качеству, да, оно, значит, не получается. Просто-напросто. Она развалится, она становится мягкой, рыхлой. Побочинцы первыми в области стали выпускать моцареллу. Приглашали технолога из Москвы, который учился этому делу в Италии, родине мягкого сыра. Процесс изготовления трудоемкий, много ручного труда. В Италии, говорят, моцареллу варят только мужчины. А у нас и женщины с этим неплохо справляются, лишь бы было сырье хорошего качества. Впрочем, такое нужно для любого вида сыров. У каждого своя закваска, своя технология. Предприятие сейчас работает на импортных заквасках из Италии и Франции. Они на порядок дороже отечественных, но, как говорится, скупой платит дважды, а рынок ошибок не прощает. Мы общались, значит, с нашим коллегой из Ярославской области по этому поводу. Значит, они сказали, что обратят на это внимание. И, значит, мы попробовали сейчас в этом году, значит, на их заквасках сварили сыры. Пробно они, кстати, у нас здесь на полках лежат. Значит, сейчас срок подойдет, значит, будем пробовать. Если, значит, у них закваска, значит, соответствует нашим требованиям, да, ну, именно тем вкусовым качествам, которых мы хотим добиться, значит, мы, естественно, перейдем на более дешевую нашу отечественную закваску. Еще 3 года назад о таком эксперименте и речи не могло быть. Предприятие страдало от нехватки сырья. Это сейчас выпускают продукции в 2 раза больше, чем позволяет мощности. Приходится работать круглосуточно, чтобы 20 тонн молока переработать. Нынешнее лето побило все рекорды по числу сдатчиков. А причина – самая высокая закупочная цена в области на сырье с подворий. Причем не меняется она ни зимой, ни летом. Благодаря этому увеличилось поголовье коров в личных подсобных хозяйствах. К тому же заготовители каждое утро собирают молоко, подъезжая к дому. Очень удобно. 6 лет руководит предприятием Виктор Руди. В 2010 году, когда он пришел, оно уже не работало. Реанимация обошлась дорого и в финансовом, и в моральном смысле. Первые 3 года, да, как бы определенный, ну, страх был, да. Когда вот я обрастал как ком, снежный ком долгами, был определенный страх, что не вытяну. Ну, как бы бойцовские качества, наверное, помогли, не сдался, и потихоньку вытягиваю.
как ни пытался наладить отношения с нашими хозяйствами. Вот у нас 2 хозяйства осталось в районе, это Гановка и колхоз Комсомольский, значит, ну, работают с другим предприятием, и как бы, ну, не могу я их перетащить к себе. Наверное, это неправильно, что за сотни километров возят сырье, когда свое предприятие под боком. Да какое! Уже сейчас стабильное и перспективное. Имеет около сотни рабочих, исправно платит налоги, выпускает несколько видов твердых, мягких и рассольных сыров, не говоря уже о кисломолочной продукции. В этом году освоили выпуск кефира и ряженки термостатных. Есть у директора и амбициозные проекты. Уже в этом году начнется строительство нового цеха. В перспективе, значит, строительство, значит, камер для созревания будем, ну, планируем производить элитные сыры, значит, козьи, сыры, значит, с голубой плесенью, с белой плесенью, значит, сыры твердые типа пармезана, значит, типа горного, типа советского, значит, ну, нам один путь только развиваться, расширяться, расширять ассортимент, иначе нас просто сидят конкуренты. Чтобы освоить новый вид продукции, он приглашает лучших технологов. Уже есть сыры по своим уникальным рецептам. К примеру, всем известный адыгейский. Мой самый любимый сыр есть и будет, это сыр адыгейский. Значит, почему я его больше всего люблю? Значит, потому что там кроме молока вообще ничего нету. И закваски нет. Значит, мы закваску не используем, у нас свой секрет. Я об этом не буду говорить. Значит, ну, в сыр адыгейский больше всего кальция. А это, говорит Виктор Давыдович, в его возрасте очень полезно. По-прежнему энергичный, может за день все торговые точки в городе и в районе объехать, на семейном предприятии побывать, да еще проследить, чтобы вовремя была отправлена продукция в другие регионы. Одним словом, неугомонный, как и положено быть настоящему хозяину, болеющему за свое дело. Продолжать начатое, надеяться, будут его внуки. Я надеюсь, что внуки продолжат мое дело. Ну, дети, наверное, нет. У них там как бы свой путь уже, да. Но дочь работает вместе со мной, бухгалтером. Значит, старший сын в Америке, значит, средний сын тоже работает вместе со мной. Но нет у них, видно, бойцовского характера, как у Руди старшего. Внуки, похоже, больше в деда пошли, который не побоялся взять обанкротившееся предприятие и вернуть его к жизни. Посчитал это своим долгом, потому что родился, как и отец, на этой земле, в селе, которому недавно исполнилось 110 лет.